тихо. Так впервые тихо. Ночь стоит над лесом, не дыша, не напишет сердце больше стиха, как и песню не споет душа. Желтым краем изогнулся месяц, сел на небе в дальний уголок. Нет во мне красивых больше песен, как и нет звучания светлых строк. Хорошо мне, плохо, я не знаю. Месяц шагом заступил в рассвет. Средь поэтов русских тихо с краю простою не больше сотни лет. Да и все ж писал я не по воле. Вел меня, ах, Боже, кто-то вел. Теплое в объятиях ветра поле, солнце сток и свет далеких сел, свет от сел и в легкой дымке пашни. Вот и снова зазвучал мой стих, и кому вести меня, не так уж важно. Сердцем я к стихам пока не стих.